вечно и славна наша вера православна. Когда я посмотрела, что делается вокруг Славочки, я его спросила: Славочка, я боюсь, и что же мне делать? С тобой, с твоим даром, куда тебя свозить? Я верю, конечно, местному священнику, но тут что-то такая силища непонятная, вот что я, говорю, беспокоюсь. Он на меня так посмотрел и сказал: мамочка, съездим в Загорск. Мне, говорит, туда нужно на благословение. А в это советское время с билетами везде было тяжело. И в аэропорту, и в поезде. Но нужен был все равно самолет. Мы приехали в аэропорт. Конечно же, билетов нету. Я говорю: Славочка, но мы не поедем, потому что придется домой возвращаться. А он говорит: мамочка, разреши мне спросить, может, мне билет, говорит, дадут? Я говорю: а тебе-то кто его даст? Тебя, говорю, вообще не видать с полу-то. Он так улыбнулся и, смотрю, куда-то зашел. Ну, я пошла уже вслед за ним, думаю, надо его забрать. Смотрю, выскакивает женщина и говорит: пожалуйста, не ходите. Я говорю: там у меня ребенок зашел. Она говорит: так это ваш ребенок? Я говорю: мой ребенок. Я говорю: вы его, пожалуйста, выведите. Она ей говорит: вы знаете, я сейчас не могу. Там, говорит, вокруг него летчики собрались. Я говорю: а что они вокруг него собрались? А он, говорит, попросил, говорит: продайте, говорит, пожалуйста, говорит, билет, потому что мне, говорит, нужно обязательно, говорит, попасть, говорит, в Лавру. Вот. А билетов, говорит, нету. А тут, говорит, зашел летчик, что-то спросил, а он ему ответил. А потом сказал летчику, что, ну, в общем, продиагностировал летчика, и они к нему все побежали, все, кто работает там. А я смотрю, и в кассах-то никого нету. В общем, нам выписали 2 билета, нашлось почему-то вдруг сразу же. То не было, то сразу же нашлось. Мы прилетели в Москву, я не знала, куда и что. Славочка все знал почему-то. Взял за руку и повел. Мы прибыли на пригородные кассы, взяли билет в Сергиев Посад и приехали. Гостиниц тоже не было. Тогда было очень тяжело попасть в гостиницу. Я пришла в гостиницу просто в надежде, что нам разрешат хотя бы в коридоре посидеть. Она посмотрела и говорит: вы знаете, он, видите, мужчина пошел. Он только сейчас освободил номер. Нате вам ключи. Так я зашла в этот номер, они уже успели постель поменять. Чистый был номер. Мы со Славочкой поспали с дороги. Утром рано пошли в Лавру. Народу было очень-очень много. Я бы спросила, как мне попасть к старцу? Они меня спросили, к какому? Я сказала, к любому. Просто к старцу. Они мне сказали, принимают 2 старца. Отец Кирилл, но он болен. И отец Наум. И пропустили там, будочка такая была. И через эту будочку нам сказали, проходите. Мы туда пришли, народу было очень много, и я Славочке говорю: Славочка, по-моему, мы сюда напрасно прилетели. Кто нас примет? Потому что там сидели монахини. Им нужно было благословение старца. Потому что одна вроде как чувствует, что у нее смерть приближается, очень старенькая монахиня. Я так посмотрела, думаю, у людей такие проблемы. Вот, и мы тут приехали. Благословение всего лишь попросить, да? Ну, мысли у меня такие были. И тут выходит отец Наум, как мне сказали. На всех так посмотрел, обратил внимание на Славика. Задержался взглядом на Славочке. Славочка на него смотрит. И он приближается именно там, где Славочка стоит. И уже почти поравнялся со Славочкой, стал проходить. Славочка его слегка за рясу подергал и говорит: а у меня дары от Бога есть. Отец Наум повернулся и говорит: сейчас мы с твоими дарами разберемся.
И пошел. Через какое-то время подходит такая очень скромная монахиня и говорит, что она врач, и что ей нужно побеседовать с отроком. Отец Наум ей сказал. Я говорю, ну побеседуйте. Она отвела его в стороночку, начала разговаривать. Потом смотрю, как-то она меняется, и уже в конце беседы она стоит перед ним. Да, Славочка, да, Славочка, да, Славочка. Думаю, да что такое? Подошла ее и спрашиваю. Ну, из мира человек, я потому ее и спрашиваю. А что вы так перед ним унижаетесь? Он же маленький, а вы монахиня. Что вы так ему кланяетесь? Да, Славочка, да, Славочка. Она на меня так посмотрела печально и говорит, а вы не понимаете. И говорит, отец Наум сказал, если что-то наше, то приведи его ко мне. И стоит и людям говорит, люди, дайте пройти. А люди плотнее, плотнее, спина к спине. Вот, молча так это. И она туда, сюда. Там это, я уж не знаю, как они прошли, но прошли. Я стою, нету и нету Славочки. Нету и нету Славочки. Мне все равно до всех на белом свете, потому что у меня нет моего маленького ребенка. Никуда не пройти, ничего не знаю. Я начала волноваться. И тут, значит, двери открылись и сказали, что пропустите мать отрока. И расступились. Захожу туда, смотрю, Славочка, у отца Наума такой, как мне тогда показался, трон стоит, такой стул, как трон. Славочка на коленочке перед ним встал, а я стою и думаю, так это на коленочке надо вставать, значит. Потом я думаю, что я на коленочке-то вставать буду? Потом думаю, ну раз Славочка на коленочках, значит, и я на коленочках. Я на коленочке встала. И вот отец Наум стал мои грехи спрашивать. А я была совершенно не готова. Потому что, как бы то ни было, я действительно себя считала человеком хорошим, как и многие из нас себя считают, совершенно не думая о грехах. Но мы же хорошие, мы никого не убили, мы ничего такого не делаем. Ну и я хорошая. Меня так и спросил отец Наум, как ты думаешь, ты хорошая? Я говорю, батюшка, очень хорошая. И я получила сполна за всю за эту хорошесть. С меня вытряхнули все мои грехи, начиная, чуть ли меня заставили вспоминать чуть ли не с рождения, вот, и всю мою жизнь до этого момента. Вот тут, конечно, я попыхтела, покраснела и вспотела, и разозлилась, и смирилась, и что только не было за вот это короткое время. И обиделась на Славочку. Как это он меня не предупредил? И вышла совершенно недовольная. Но когда я увидела, что он нашелся, думаю, да я расскажу все, что угодно. Главное, что я его вижу. Вот. Но все равно спросила, почему ты меня не предупредил? Что с меня, говорю, грехи будут спрашивать. Он так посмотрел, ничего не ответил. Когда мы вышли от отца Наума со Славочкой, мы чудом купили 2 билета на нижние полки и домой приехали. Ну, ему там еще и понравилось. Очень понравилось. И он душой своей вот туда хотел снова. И мы поехали в Сергиеву Лавру, уже целенаправленно к отцу Науму. И отец Наум сидит под навесом в валенках и отдыхает. И никого. Славочка подошел, встал перед ним на коленочки. И отец Наум рассказал о себе, поговорил с нами, что он был летчиком во время войны и вообще многое другое. И сказал, что вам нужно переехать в Лавру. С землей, как я вам помогу, построитесь вы сами. Мы, когда сели в поезд, купе было, и думали с мужем, при Славочке говорили. Я говорю, как ты уйдешь из армии? Из армии в то время было очень трудно уйти. Я говорю, ну это нужно сделать ради ребенка. Славочка так посмотрел на меня. Мамочка, вы не переедете. Не надо с папой разговаривать, не думайте ни о чем. Просто ничего, ни о чем не думайте, вы не переедете. Я говорю, а почему вы? А ты? Он говорит, мамочка, где-то, говорит, в 20-х числах, осенью, я заболею.
а затем умру. Вот вы знаете, как будто вас палкой по голове огрели, и вы уже в это состояние нормальное, какое ты была до этих слов, и сейчас войти не можешь. Я говорю, как умрешь? Почему умрешь? Он говорит, мамочка, люди уж слишком быстро предают Бога. Поэтому, говорит, Бог сократил мой век. Поэтому, говорит, я не успею вырасти. А так бы, говорит, вырос, был бы вначале врачом, а затем монахом. И я уже не думала ни о чем. И он заболел именно в это время, и 17 марта умер. Когда Славочке стало плохо, у него очень резко упал гемоглобин. Привезли его в это детское отделение больницы. И тогда впервые было подозрение о том, что, видимо, что-то серьезное. Отсюда его отправили в Челябинск. Но пока он лежал в этой больнице, вот с этого детского роддома, к нему на диагностику маленьких новорожденных ребятишек приносили, чтобы он посмотрел, что с этими ребятишками. В общем, тут он тоже помог некоторым. Его и здесь помнят до сих пор. С любовью помнят. Вообще люди его любят. Очень скорбно. Вот такие больницы и вообще больные дети, и вообще это страшно. Вот такой маленький, еще не жил. Вот эта вот жизнь, как зоренька, только начинается, и уже надо умирать. Он говорит, мамочка, лучше я уж умру маленьким. Ведь разве, говорит, легче умирать 20-летним? Я говорю, а почему 20-летним? Он говорит, мамочка, скоро много будет молодых парней, недалеко от меня лежать. Разве им легче, говорит? И я говорю, а что? Какая разница, говорю? Или маленький умираешь, 20 лет, почему ты так говоришь? А он говорит, мамочка, им 20 лет, им же, говорит, любить хочется. Им, говорит, семью, говорит, уже в это время хочется. Пусть лучше, говорит, я уж маленьким умру. Зная, что он умрет, ходил в школу сколько мог, почти до последнего. Печальный ходил, с трудом нес свой портфельчик, но он все равно ходил в школу. Вот вы знаете, я поражаюсь мужеству этого ребенка. Я его встречала со школы, и дома он тоже занимался математикой. На дому его начали тоже немножечко учить, потому что он говорил, как это я не буду ходить в школу, я же обязан это делать. Вот. И очень меня просил, мамочка, ну пускай они ко мне все равно идут все. Я говорю, Славочка, ты серьезно болеешь? В общем, все равно люди к нему шли, и он все это мужественно выносил до самого своего последнего. Ну, до последней, до кончины. Ну, не было 15 лет, почти 15 лет мальчиков положили в палату рядом со Славочкой. Он так волновался, а Славочка ему начала рассказывать, кто он, о чем он думает. И я помню, мальчик забыл тоже о своей болезни. Он сидит на Славочку, смотрит. Славочка ему сказала, что ты не печалься, твое заболевание крови не смертельное. Он так обрадовался и сказал, Славочка, я не пойду никуда учиться, я пойду в духовную семинарию, я священником буду, если не умру. Славочка ему сказала, что он не умрет. И когда проверили все анализы, у него не было рака крови. Слух по больнице тоже очень быстро разошелся, какой у них ребенок. И некоторые стали сами врачи приходить. Ну, кто с любопытством поначалу.
А потом уже любопытство куда-то прямо с первых секунд пропадало. И любопытные становились как дети какие-то. Но дети тоже разные бывают. Есть добрые, есть злые. Попросили меня, значит, чтобы я со Славочкой зашла в кабинет. Там какой-то кабинет был. Ну, мы туда зашли. Смотрю, там сидит женщина в халате. Такая представительная, приятная женщина, немолодая. И вот она Славочку попросила: мог бы ты меня продиагностировать? Вот вы знаете, Славочке человека продиагностировать вообще ничего не стоило. Это было просто секундное дело. И он ей сказал, что у вас больные ноги. Она ей говорит: а ты мне можешь чем-нибудь помочь? Славочка ей сказала: вот вы всю жизнь получали, говорит, самые хорошие лекарства. И самые хорошие лекарства вы оставляли себе. Чуть похуже лекарства вы раздавали своим знакомым. Почему вы не вылечились? Почему вы все болеете? Почему вы не вылечили себе ноги? Она на него посмотрела, совершенно не ожидая таких вопросов. Она на него так посмотрела удивленно, развела руками и сказала: ну вот, не вылечились. А он ей сказал: я здесь для того, чтобы помочь больным, умирающим детям. И если у меня хватит сил, я помогу и вам. Больше я ее не видела. И когда ему сказали, что очень плохая кровь, что ему, знаете, сказали здесь, в Чебуркуле, когда просто взяли кровь из пальчика, сказали, что она настолько плохая, что нужно сделать переливание, вливание крови. И он не согласился. Он сказал, что мамочка, мне не нужна чужая кровь. И когда его положили в Челябинский центр, в больницу гематологии, анализы, там вроде как хорошие все анализы. Вот. И, в общем-то, все равно там кровь ему хотели влить, я с ним была там. В общем, Славочку положили. Сестры, не такие же, медсестры не такие уж и молоденькие. Врач прописала. Там дежурный врач тоже был, молодой еще. Вот. И, значит, она вену ищет, иголочку туда засунула, и ищет. Славочка лежала, говорит ей: тут дети такие страдания несут. Умирают, говорит, от такой тяжелой болезни. А вы, говорит, все роетесь, вену, говорит, найти не можете. У нее ручки так затряслись, она вообще ее найти не смогла. А потом, когда ее, значит, нашли, поставили вот эту, как она называется, капельницу, Славочка сказал: кровь мне вливать нельзя, но ему сказали: прописано, мы тебе все равно вольем. Мы все это приготовили, значит, кровь пошла, а поступать не стала. Она не поступает. Они и так, и опять там роются, что-то там поправляют, а кровь не идет. Тогда я посмотрела и сказала: вам врач прописал, вы и напишите. Вы же видите, кровь не идет. Вы же слышите, что он говорит. Но почему вы, слушая, не слышите? Она, видите, глазами-то хоть вы видите или тоже не видите? Она не течет сама, она не капает. И тогда они убрали капельницу, отметив, что, как положено, отметили и все. Капельницу убрали. То есть кровь не пошла. Славочка сказал, что с чужой кровью в человека входят чужие грехи. То есть кровь из людей, которые они брали, да, вот там, а там же она, наверное, и смешана еще, вот это вот все грехи входят в вот этих детей с этой кровью, с чужой. А кровь, он сказал, она все равно не приживается, она, говорит, как мертвая. А вот грехи почему-то приживаются. Помощницей заведующей гематологией была женщина, врач. Она была экстрасенс. Вот она ругалась всегда на Славочку, что ты повесил крест на все пузо. И когда она попыталась взять пункцию, она не смогла ее взять. Потому что как будто бы, вот знаете, вот куда-то вот эту иголку как будто вот выбили. Вот она вышла какая-то расстроенная. Вот. Пункцию взяли другие люди. И потом как-то мы к ней пришли на прием. Вы знаете, совершенно странная какая-то вещь получается. Мы к ней пришли в поликлинику со Славочкой. Она нас с большим удовольствием приняла. Что-то вокруг Славочки там
Скакала, потом ко мне, ну, так не решилась она его затронуть. Потом ко мне подскочила и говорит, я вам ауру подправлю. Замахала что-то руками, начала мне что-то над головой там делать. Я пока сообразила, я вообще даже ничего не поняла. Тебя никто не спрашивает. Тебе подскакивает человек и начинает тебе там что-то подправлять, какую-то ауру над головой, по воздуху что-то там махать. Но вы знаете, я подумала, какая-то вообще чушь. Но когда я вышла, у меня настолько не было сил. Вот я вышла, на Славочку посмотрела, думаю, как же я с ним поеду? Он настолько больной, надо на электричку, надо настолько вот это куда-то ехать, а у тебя за какие-то мгновения лишили сил. Я на нее разозлилась, потому что поняла, что это есть, и это страшно, и как это так, и возмущение, что тебя как будто обокрали, не спрашивая тебя. Вот, и я сказала, я больше не пойду в поликлинику к ней. Но, правда, по милости Бога, оно и не пришлось. Когда я сама глазами посмотрела, у него просто отек был по животу. Я его взяла и привезла в гематологию, а там был ремонт. И они с таким неудовольствием сказали, что, мол, типа, вот вы привезли. Я говорю, а посмотрите, по-моему, говорю, у него отек на животе. И когда они рубашечку-то приподняли, вот тогда только, перед самой смертью, его перевели в хирургическое отделение, где врачи-хирурги уже ничего не могли сделать, вообще ничего. Я помню, как ему сделали лапароскопию, и только на меня посмотрели и сказали, что там вообще ничего нет живого, они не знают, где эта болезнь начиналась и вообще, что это такое. Как хирург тогда вышел, такой огорченный, следом за ним еще и шел один врач. И он идет и просит его, ну сделай для него хоть что-нибудь. Такой мальчик, сделай для него хоть что-нибудь. А я иду следом, они меня не видят. И вот этот хирург поворачивается, такой высокий, молодой, ну мне показался молодой, поворачивается и с такой горечью ему говорит, ну что я ему могу сделать? Ему что, все вырезать, что ли? А когда я у этой заведующей гематологии спросила, ну хорошо, вы не знаете, не понимаете, что с ним, но вы мне скажите, просто как врач, ну что это примерно? Она ей говорит, такое чувство, как будто куда-то кровь девалась, как будто с него всю кровь высосали. Поэтому я не знаю точного диагноза Славочкиного, но я не удивлюсь, потому что там бесконечный поток действительно мне напомнил конвейер умирающих от лейкоза детей. Когда я спросила Славочку, почему именно это заболевание, он сказал, мамочка, я, говорит, сюда, говорит, здесь, для того, чтобы им помочь, вот этим больным детям. Я, говорит, и потом буду приходить в эту больницу, после своей смерти. Я уже молчала, не спрашивала, как это, все это выглядит, как-то он будет приходить. Но он сказал, что я, говорит, и потом сюда, говорит, буду приходить. Когда Славочку положили в хирургическое отделение, и когда как раз приехал Кашпировский, прилетела Джуна в Челябинск, потом какая-то Стефания с кадилом бегала с иконами по стадиону. И вот это вот все, смотрю, что-то народу никого. Спрашиваю, говорю, а куда все подевались? Да вот, говорит, приехали вот эти целители. Думаю, целители. Прихожу, говорю, Славочка, целители приехали, говорю, все, говорю, побежали, говорю, к ним. А он говорит, мамочка, это не целители, это колдуны. И, говорит, из-за них, говорит, вот у нас, говорит, сейчас, говорит, в больнице, говорит, два, говорит, таких, говорит, жутких, страшных, сильных духа, вот, из этих целителей имеется в виду. Я говорю, так это что, война какая-то опять невидимая идет? Он сказал, да, мамочка, и очень сильная, страшная. Вот. И потом, когда, значит, врачи-то появились, один из них и говорит, вот способности у вашего сына – это от болезни. У него, говорит, наверное, в голове опухоль головного мозга.
Я говорю, так, наверное, в голове у него опухоль. Или она есть? Вы смотрели, говорю, сколько раз? Так, наверное, или есть? Он так посмотрел, ничего не ответил. Я говорю, нет у него в голове никакой опухоли. Вот, и он ушел. А потом опять пришел и говорит, вот вы знаете, я бы поверил в Бога, я бы поверил во что угодно, если бы он сейчас, Славочка, сам себя излечил. Я говорю, ага. Вы читали, говорю, Евангелие? Там было написано, сойди с креста. Мы уверуем. Он так на меня посмотрел и ушел. Но потом именно он же и просил того хирурга, ну сделай для него хоть что-нибудь. Ходил прямо за ним. А потом подошла врач, и она мне сказала, вы знаете, говорит, я 30 лет работаю, говорит, в больнице, и, говорит, видела всяких раковых ребятишек. И тоже рак, говорит, и опухоли головного мозга, и все. Но, говорит, провидца из них ни разу не было. Я вообще, говорит, первый раз такое вижу в своей жизни. Я, говорит, вообще рада, что хоть увидела. Здесь, говорит, вот здесь, говорит, я это вижу. И когда я его повезла, когда у него отек был, и он мне в электричке сказал, мамочка, я, говорит, буду умирать, а они, говорит, будут петь и плясать. Я даже не спросила, потому что в уме не укладывается, кто будет петь и плясать. Но подумала, может, духи. Не стала ничего говорить. И когда нас перевели в хирургическое отделение, это было накануне 8 марта, в общем, так положили Славочку, здесь ординаторская, напротив большой телевизор. Ребятишки там. И началось. Значит, поначалу тихо, потом все громче голоса, как это всегда бывает, потом уже и песни запели, а ребятишки этот телевизор тоже громче. В общем, телевизор орет, ребятишки тоже пляшут, за стеной песни поют. Вы знаете, у меня покрывается кожа вот какими-то мурашками, пупырышками, и начинают подниматься волосы, как шапкой какой-то от ужаса. Ну-ка все вместе, уши развесьте, лучше по-хорошему хлопайте в ладоши мы. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши мы. И я на Славочку смотрю, а он, чтобы меня не расстраивать, вот знаете, я вижу, я же его хорошо знаю, что он не спит. Видимо, то ли всю силу воли собрал, то ли что. Он так тихо-тихо, спокойно лежит. Тихо-тихо. И буквально дня через 2 Славочка запросился домой. Сказал, мамочка, я так хочу в ДОС. И когда, говорит, мамочка, я к подъезду буду подъезжать, будет накрапывать дождь, будет так, никого народу, говорит, не будет. А у подъезда, говорит, будет стоять Лариска Глазунова. И я, говорит, ей скажу, привет, Лариска. И когда мы Славочку везли, водитель, военный водитель, он так волновался, он от волнения вел машину абсолютно временами неправильно. Когда человек хочет, чтобы все было хорошо, он наоборот делает не совсем хорошо. И я даже ему сказала, я говорю, ну что ж ты, говорю, так трясешь? И потом мне жена его рассказывала. Он, говорит, когда приехал, он, говорит, был вне себя. Его, говорит, тошнило. Его, говорит, трясло. Говорит, я его таблетками, говорит, отпаивала. Говорит, так он переживал. И был с ним врач, офицер наш, врач. И когда мы подъехали на этой, значит, скорой помощи, и накрапывал дождь, как Славочка и сказал. И врач дал ему свою фуражку. Вернее, на носилочках его выносили.
И вот он взял фуражку и прикрыл, чтобы на него дождь не капал. Кругом вот это никого нету. Стоит одна Лариска Глазунова у подъезда. Славочка взяла у офицера шапку, вот так вот, перед Лариской поклонился и сказал: «Привет, Лариска». Вот, это было последнее, и мы его занесли домой. И вот он сказал, проснулся, говорит, мамочка, снова, говорит, был этот человек. Он, говорит, сидел в храме, такой, говорит, большой храм, впереди, говорит, дверь, а впереди двери стоит храм-колокольня. Звонят колокола, говорит, очень сильно, и они, эти колокола, как бы разрушают колокольню. Из колокольни, полуразрушенный такой, спускается, говорит, священник, заходит в храм. И этот человек Славочку спрашивает, как бы ты поступил на месте этого священника? И Славочка сказал, я бы жизнь свою отдал ради исправления нарушений. В общем, а он, говорит, сидел, этот человек, снова, говорит, в черном, и также, говорит, на кончике пальчика висела лампада, но уже гаснущая. Пригласили священника перед самой смертью. Пришел священник Владислав Катаев со своим приходом. Весело разделись, весело прошли. И он принес, священник, с собой 2 бутылочки воды. Одну поставил на подоконник, а мы же его ждали, Славочка не ел, не пил. Во рту все пересохло, это буквально перед смертью все было. А он еще и не торопился, священник. У него там гости были. И он предложил Славочке попить. Сказал, ну что же вы ему не давали воды? Я говорю, ну а как? Я ему дам воды, если нужно делать все как положено. И он ему сказал, Славочке, давай я тебе сейчас бутылочки налью водички попить. Славочка на него посмотрела и сказал, в такой бутылочке, как у вас, святая вода, у нас такой воды с мамочкой из-под крана много. Вот мне, говорит, налейте хоть с той бутылочки, так хоть вода посвятее, как Славочка сказал. Пусть умничает кто как хочет, посвятее, не посвятее. Он именно так и сказал. И, значит, отец Владислав очень удивился. Он сказал, а ты откуда знаешь? И с такой гордостью сообщил, что это он сам освящал воду. Вот, дали Славочке с той бутылочки попить. И священник спрашивает его таким бодреньким, веселым голосом, вот у меня никак не получается с храмом. У меня будет свой храм? Славочка ему сказал, у вас будет, но он сгорит. Так оно все и было. Он построил себе личный храм, и он у него сгорел. И сам сейчас священник тоже на том свете.